я царь Салима», — вспомнилось ему. «Почему царь разговаривает с пастухом?» — смущенно и робко спросил Сантьяго. «Причин тому несколько, но самое главное — та, что ты способен следовать своей судьбе». «Что это за судьба?» — спросил юноша. «Все люди, пока они еще молоды, знают свою судьбу. И в этот период жизни все понятно и все возможно. Они не боятся мечтать и стремиться ко всему тому, что им хотелось бы делать. Но с течением времени таинственная сила принимается их убеждать в том, что добиться воплощения их судьбы невозможно. Сила эта кажется недоброжелательной, но в действительности она указывает человеку на то, как воплотить свою судьбу она готовит к этому его дух и его волю. На этой планете существует одна великая истина. Независимо от того, кем ты являешься и что ты делаешь, когда ты по-настоящему чего-то желаешь, ты достигнешь этого. Ведь такое желание зародилось в душе Вселенной. И это и есть твое предназначение на Земле. Душа мира питается счастьем человеческим. Счастьем, но также и горем, завистью, ревностью. У человека одна единственная обязанность. Следовать своей судьбе до конца. В ней все. И помни, что когда ты чего-нибудь хочешь, вся Вселенная будет способствовать тому, чтобы желание твое взбылось.